Спасибо. Фоба горит на мне, на первом. А вы на лавочке-то едете или что? Актуальную метку танка можете дать? Мне надо срочно, чтобы какая-то хуйня подъехала и толкнула танк, иначе ему пизда. У меня командир вылетел, и танк застрял на ебаном заборе. 13-й, пересоздай сквад. 5-й настроит, реально я зайду. Сделай просто какую-то технику. В плане еще раз. 13-й, что говорит? Создай отряд. Пересоздай сквад. И создай его технику. Типа с названием... А, все, понял. Да, А что такое протектор С-16?